Місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоч лютий, щоб на світі панувала вік зима та поволі сонце гріти. Починає крадькома. А наш спільний проект програми маленькі дорослі і першої дитячої телешколи бажає, щоб лютий не лютував, а дарував прекрасний зимовий відпочинок, незабутні снігові спогади, веселі ковзанки та рум'яні щічки. А з вами мої сьогоднішні співведучі. На nice. Єва Аким, Льоша. Вітаємо вас! Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке, яких новин нам принесли наші юні кореспонденти. Традиційно знайомимо з юними учасниками національного гейміфікованого проекта Відкривай Україну. Наша нова рубрика Ярмарок спорту і, як завжди, рубрика хендмейд по-дитячому. Про все це та багато іншого у нашому сьогоднішньому ефірі. Дивіться далі! Є новини соціальні, є комерційні. є політичним, а в нас новини дитячі. Але по-дорослому. Дивіться далі. Сьогодні в новинах ми розповімо вам таємничі секрети про цукерки. Щоб у кожного разу, коли ви їх розгортаєте, ви знали, що на перші цукерки з'явилися в Єгипті, оскільки цукор в той час ще не був відомий. Замість нього вживали фініки і мед. Найбільш несправедливо звинувачили цукерки шоколадні в Європі з 16 столітті. Під час тотального захоплення шоколадом йому присвоювали магічні і лікувальні властивості. Найбільша цукерка це ведмени. На прізвище Хай Бой, висотою в 1,68 см і вагою 633 кілограм. Найбільша космічна цукерка Чупа-Чупс. У 1995 році російські космонавти на станції Мир попросили надіслати їм з землі саме Чупа-Чупс. А найбільш відома радянська цукерка знаменитий набір пташини молоко. Смачного вам. Поріччя нашими краєвидами хортицею історією. А ще ми пишаємося нашими запорізькими спортсменами, які простріляють наше місто не лише в Україні, а й далеко за її межами. І сьогодні в чемпіонській рубриці спорту ми, як і завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів. Аймо чудові новини з Будапешту, де щойно завершився розіграш медалей чемпіонату Європи. Сумо збірна України завоювала перше місце континентальної першості. Великий внесок у цей успіх зробив запорізький сумей. Вихованець спортивного клубу Хорта Сергій Соколовський. Мелітопольський богатир забоював у Будапешті два золота. 20-річний спортсмен, як виступає у ваговій категорії плюс 115 15 кілограм, став чемпіоном Європи серед молоді та дорослих. Попереду у Сергія підготовка до суспільних ігор 2017, які пройдуть у липні Польщі. Побажаємо Сергію нових перемог і з нетерпінням чекаємо. Його у нашій студії. Ярмарок спорту. Обери свій спорт! Завжди було, є і буде приємно отримувати подарунки зробленими власними руками. Тому ми не лише вчимося щось робити самі, а й спробуємо навчити вас, наші маленькі телеглядачі. Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Сегодня мы будем с детками проводить мастер-класс по созданию браслетиков для себя и для близких. Ну что, начнем? Да! да. Поехали! Нам сегодня понадобится такая эластомерная нить. У каждого она уже есть, да? Она нам понадобится для того, чтобы мы нанизывали бусинки, вот как у меня на браслетике. Она растягивается, в принципе, она считается безразмерной. И мы эти все бусинки и подвесочки сможем закрепить на браслетике вашем. Тебе не досталось, да? Сейчас мы подвинем все остальные бусинки. Так, все выбрали. Тут край выбрал, да, у нас? Так, ты себе выбрала. Ты, ты себе взяла туфельки и ключик, да? Сейчас будем крепить. Смотрите, есть у нас такие вот, называются колечки. На них мы будем крепить ваши подвесочки, чтобы они у вас не перекручивались на ручке. Чтобы закрепить наши подвесочки на браслетике, нам понадобится круглогубцы. Такой инструмент специальный. И плоскогубцы. Плоскогубцами мы зажимаем наше колечко. Круглогубцами мы растягиваем колечко. Видно, да? Что мы растянули его. Берем подвесочку и плоскогубцами вот так зажимаем. Когда мы уже повесили подвесочки, мы берем панельку, которую мы выбрали бусинки, и начинаем их нанизывать. Например, с одной стороны начали, и с другой, чтобы они чередовались у вас. Все повесим, а мы будем чередовать. Голубенькие, да, ты хотела? Можно взять больше и меньше кристаллы, будет интереснее. Какой ты хотел еще кристалл? Ну, то есть там уже скомпоновать, как ты хочешь. А в конце просто позовешь меня, мы с тобой его затянем уже. И хорошо затянем. Да. Сегодня мы с ребятами проводили мастер-класс по созданию браслетиков на резиночке, на эластомерной нити. Для этого ребятам понадобились пусеньки, различные подвесочки, которые они нанизывали на эластомерную нить. Различные подвесочки тоже они нанизали. У каждого из ребят получились отличные браслетики. Ни один из браслетиков не повторялся. Они сделали по своему вкусу, по своему желанию. То они смогут подарить своим близким. Сделали они для, также для себя. Мне очень понравилось плести браслеты. Сегодня мы сделали красивый изысканный браслет. Для этого нам понадобилась обычная ниточка, бусинки, металлические украшения и фантазия. И все. У меня получился вот такая вот креативная подвеска. Это мой первый браслет для моей сестрички маленькой. Вот, он у меня получился вот такой. А ми продовжуємо знайомити вас із командами-учасниками першого в Україні дитячого гейміфікованого проекту Відкривай Україну. Це проект, в якому 15 дітей з кожної районної школи можуть не лише навчитися вигадувати якісь цікаві ідеї, а й можуть насправді їх реалізувати для школи, для свого міста, для України. Здравствуйте! вас приветствует команда Перспектива! Номер 16. Города Мелитополя, Запорожской области. В нашей школе активно используются информационные стенды, но наши ученики не обращают на них внимания и не интересуются происходящим в нашей школе. Мы придумали способ решения этой проблемы. Информационные кармашки. Они крепятся на дверь и состоят из пару простых элементов. Пластикового листа и креплений с двусторонним скотчем переходя в разные кабинеты, проходя по коридорам, наши ученики обязательно увидят и обратят свое внимание на информацию, которая висит на дверях кабинета, а это является решением нашей проблемы. И наостанок рубрика для любящих батьков. Інколи и вчать нас мудрости та толерантности. Прислухайтеся до детей. Можливо, тоди свит стане добрішим. Мире нравится гулять. Утром с мамой в парке бегать, прыгать, птиц читать, Просто на траве лежать, если очень жарко. Мира знает, каждый день парк приводят Диму. Мама Диму прячет в тень, поправляет шар, ремень, где необходимо. Мама, я хочу спросить, почему не может Дима четко говорить, шайбы поворотом бить, бегать вдоль дорожек? Значимый вопрос какой ты задать решила. То, что для других легко, Диме не по силам. Вот смотри. Не можешь ты управлять машиной, Несколько вещей других не умеет Дима. То, что большинству людей просто удается, Диме в 10 раз сложней. Но он не сдается. Мама, Катя говорит, Дима очень странный. И что с тем, кто так кричит, мы играть не станем. <гас> что он глупый и больной. Разве так бывает? Тоже стану я такой, если с ним сыграю. Эти говорят слова те, кто мало знает, те, кто книги открывать важным не считает. Чтобы четко отличать знания от сплетен, нужно каждый день читать и большим, и детям. Он не глупый. Это факт. Точно не заразен. Просто мир устроен так. Он разнообразен. Ваня с детства был левшой. Э, Ян считать не может. А -а -а. Саша ростом небольшой. Татья с темной кожей. Ира любит кабачки. Гоша петь под душем. На моем носочке, на твоем веснушке. А дружить умеет он, если он особый? Дружба – дело двух сторон. Ты сама попробуй. Подойти и поиграть. Обсуди животных. Думаю, что другом стать сможет он охотно. Он особый, как любой, ведь для каждой мамы будет свой малыш родной, при особый самый. В мире люди все равны. Раз кому-то сложно, будь добрее, протяни руку осторожно, улыбайся от души. Это всем приятно. В играх сильно не спеши. Говори понятно. Если видишь, он сердит, если смотрит строго. Улыбнись и отойди. Подожди немного. Мир яблоко взяла в качестве подарка и уверенно пошла по аллее парка. Молча Диме отдала, улыбаясь туго. И мгновенно поняла. Дима-то беззубый. Точно так, как у нее нет зубов передних и не нужен им вдвоем никакой посредник. Добрый день, приятно познакомиться. сподіваємося на те, що у природи немає поганої погоди. А в нас ніколи не буде поганого настрою. А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.